Город, на такую нас аренду. аренду Виктор кладыч, Суп, да, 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 да ссены. Ссены. Мы а, все обращаемся к вам. Плакает. Мы отрабатывали с кабинетом министров в течение 8 месяцев были, э, ä, э, налоговый кодекс Николаевна, правильно же, да? Я не боюсь, боюсь. да, Мы работали на кабинете министров. Выход на камеры. мы ничего не смогли доработать. И в принципе мы обращались вот все время. Сейчас рассчитываем только на вас. Вопрос просим вас все-таки заветировать документ. Ну, юридически оно так правильно. Президент принял решение, а мы юридически потом уже отработаем. Да дорабатывать не не ему бесполезно. Бесполезно. Ну, то же самое. Его надо в корне менять. Ну, тоже самое. Надо действительно поверь, менять. Потому что вы пришли к нам, потому что, в принципе, только на вас сейчас надежда. Но, да. но по-другому нельзя. Давайте я уже все сказал. Вы немножко опоздали. Понятно. понедельник ну, работаете. Так? Во вторник, в понедельник, я пришлю тоже своих экспертов. Во вторник я слетаю в Астану, возвращусь. И в четверг мы садимся и идем. Это он написал. Да. И примем решение. Люди если нужно будет четверга, да. я еще раз повторяю. Если вы не слышали, я на вашей стороне, на вашей стороне. Вот мы с вами вместе будем разговаривать с Миколой Яновичем. Ему будет нелегко. Пусть защищается. Вот Нет, я... Мы все поможем. Да, я поможем. я да, еще чтобы раз было говорю, легко. давайте создадим нормальную деловую обстановку. Посмотрим по всем вопросам, покатаем. А жопа, сделаем такой мозовой штурм и примем решение. Кто вам это сказал, такое, что мы хотим не задавить? 400... не нравится. А зачем механизм? было тогда делать такой кодекс мы, не говорит, мы прочитали Мы прочитали, нас Приверили. не устраивает. Какой механизм будет, мы решим это не провести. Виктор Федорович, все одна прохания. Да. Все в уроку.